Всем здравствуйте! Меня зовут Оксана Кашлалы, и в этом видео я вам покажу, как проводить мастер-класс Гран-при набор для рук, для себя, если вы здесь никогда не пользовались этим набором, и для своих клиентов и покупателей. Итак, для мастер-класса вам понадобится непосредственно набор из 3 кремов, состоящий из 3 шагов, ванночка с теплой водой и полотенце для рук, чтобы потом их вытереть после мастер-класса. Итак, начинаем. Первый шаг. Очень удобно, что все крема пронумерованы. Есть простая инструкция на каждом тюбике, поэтому здесь никаких трудностей не возникнет. Итак, первый шаг – это фруктовые кислоты. Называется он химический пилинг. Непосредственно будем перед мастер-классом нужно намочить руку. И еще такой нюанс. Для показательности, чтобы действительно увидеть результат, я рекомендую даже для себя, если вы делаете в первый раз, а тем более, когда вы будете делать своему клиенту, делать на одной руке. То есть я сейчас буду показывать это на левой руке, вы выбираете любую руку, но пока потом, чтобы сравнить. Для чего это, я вам объясню уже в конце. Итак, я увлажняю одну руку в теплой водичке, очень комфортно. И теперь берем химический пилинг, первый шаг. Выдавливаем небольшое количество и распределяем по всей руке. Еще один нюанс. Если у вас на руке, либо на руке клиентки есть какие-то царапинки, то есть повреждена кожа, смотрите, химический пилинг может быть от этого пощипывать. Если будет терпимо, комфортно, оставляйте. Если все-таки нет, то лучше перенести мастер-класс до времени, когда ранки заживут. Кстати, это можно еще использовать и, например, на локтях. То есть, когда у нас здесь тут тоже такая проблемная зона, да, шелушится кожа сухая постоянно, крема тоже подходят. Первый шаг длится буквально 7 минут. Мы наносим по всем пальчикам, да, распределяем, массажируем, делаем это любя, очень нежненько. И потом, я не буду выдерживать 7 минут, да, то мы все это смачиваем. Если во время, когда вы будете 7 минут распределять вот это средство химический пилинг, рука начнет подсыхать, вы можете ее дополнительно увлажнить. Главное, чтобы она была такая увлажненная. И в течение 7 минут как раз массировать все пальчики вокруг ноготочков, чтобы это было. Итак, мы сейчас смыли химический пилинг. Он, кстати, вообще для чего был нужен? Чтобы у нас на коже образовался такой слой уже ороговевших клеточек, отмерших клеточек, и поэтому она выглядит кожа тусклая, суховатая, с трещинками. Поэтому химический пилинг разрушает этот слой. Теперь мы берем второй этап, это физический пилинг. Сюда входит уже скрабик с косточками абрикоса. Выдавливаем тоже небольшое количество. Я вообще еще обожаю именно как раз второй этап, потому что здесь очень приятная душка, и поэтому это еще будет такая, как и ароматерапия. И мы продолжаем. Этот процесс у нас длится буквально 3-5 минут. Очень нежно втираем, да, потому что, чтобы не повредить. Кожа у нас уже, особенно с возрастом, становится более нежная. И особенно вокруг ноготочек, да, эту кожу обработайте. И массажируйте. Вы и ваша клиентка будет кайфовать, потому что это так приятно за эти 3-15 минут мастер-класса. Просто такой восторг и отдых. И потом смываем. Смываем, обильно смываем. И потом вытираем. Насухо вытираем руку. Отставляем водичку в сторону, она больше не понадобится. Здесь камера не будет так передавать, да? Но с учетом того, что я недавно как раз уже и делала по себе эту всю процедуру, но наглядно будет уже по опыту. Я уже проводила несколько раз такие мастер-классы. То, на что обращать внимание?
Кожа будет более ровная, отдохнувшая. И завершаем мы мастер-класс третьим шагом. Это жидкая перчатка. Сюда входит масло ши и прекраснейший аромат. Он просто обволакивает нас. Такая образуется приятная пленочка, которая будет защищать нашу кожу от воздействия. То есть, если, например, вы делаете уборку, то этот крем вам очень-очень рекомендую. Итак, вот мы использовали все 3 шага. Какой будет вывод? Кожа отдохнувшая, ручки прям как будто целую неделю отдыхали. Будет более ровный цвет кожи. Пусть это будет кремовый, светлый, розовый, но он будет более ровный. Не так будут выделяться морщины, вены, если сравнивать вот с другой рукой, да, то есть непосредственно. И у меня 90% после такого мастер-класса набор сразу же себе покупают и заказывают. Поэтому я вам также рекомендую, чтобы у вас был не только рабочий набор, но и новый для своего клиента. Вот такой мастер-класс я рекомендую делать для себя, любимый, хотя бы раз в неделю. И рассказывать и показывать своим клиентам, потому что, попробовав такой продукт, они захотят заказать себе, а также и всем своим подругам, родственникам, мамам, бабушкам сделать такой им приятный подарок. Тем более это все для нас, для ухода для рук, для женщин, всегда это очень-очень актуально. Несмотря на то, что сейчас осень, прошел дачный сезон, впереди зима, за руками нам всегда очень важно ухаживать. Если у вас возникли какие-то вопросы по этому мастер-классу, пишите мне в ответ после этого видео, и я вам желаю быть красивыми, здоровыми, молодыми и делать выгодные и полезные покупки Faberlic.